Пошли вон. Козёл! Сел. Сел просто волшебник. У него такие руки. И я прям налетела куда-то. И отключилась. Ой, Ваня, ладно, хватит перестать. Он тебе массаж только ног сделал. А ты его нахваливаешь, как будто бы, пардон, переспали. Ну, тут не сразу скажешь чтобы я сейчас выбрала. Ладно, пойду по работе, пока у меня настроение хорошее. Вот это да. Так это устал. Да что это его там? Вот, руки такие. Ну, конечно. Дурилка целлоидная. У меня есть знакомые в Куча. Даже две куча. И... Ну, а вы можете им позвонить? Ой. Ну, конечно. Как же я могу бросить своего любимого Ерочева? Выбирай, кому позвонить. Я знаю, что которого я на лысину плюнул, когда ему моя артичка не понравилась. Или лейтенанту Мутарзину, у которого я служебную тачку угнал, когда он с моей номера скручивал. А еще я могу позвонить бывшему инспектору.